Я вам очень благодарна за вашего сына. Он у вас очень хороший, уже мой муж. Очень заботливый, внимательный, добрый, терпеливый, умный, искренний. Мне очень повезло с вами. Я очень люблю вашего сына и постараюсь быть для него хорошей женой, для вас хорошей невесткой. Примите от меня скромные подарочки. Постараемся быть тебе вторыми родителями, а я постараюсь тебя любить как вторую дочь родную, так как одна у меня уже есть. Дорогие друзья, дворцом любая станет хата, царит где мудрая жена. Дороже всех богатств она, дороже жемчуга и злата. Мы бьем, вернее, бокалом голосуем за выбор жениха, за молодую. Поднимем бокальчики за нашу красавицу невесту. И пускай ее мудрости хватит на долгие-долгие годы, чтобы сохранять теплый, добрый семейный очаг. Чтобы Максим всегда улыбался, чтобы родители всегда были счастливы за своих деток. За нашу невесту.